Страна под бременем обид, под игом наглого насилия, как ангел опускает крылья, как женщина теряет стыд. Безмолвствует народный гений и голоса не подает, не в силах сбросить иго лени в полях затерянный народ. И лишь о сыне ренегате всю ночь безумно плачет мать. Да шлет отец врагу проклятие, ведь старым нечего терять. А сын, он изменил отчизне, он жадно пьет с врагом вино, и ветер ломится в окно, вызывая к совести и к жизни.